Меня зовут Томас Файерстон, я являюсь постоянным представителем Министерства юстиции при посольстве США в Москве. Я много лет работал прокурором, то есть гособвинителем в Восточном федеральном округе Нью-Йорка. Это один из самых больших федеральных округ, округов в Америке, где рассматриваются очень сложные уголовные дела. Для того, чтобы ответить на все вопросы э, по поводу судебных стенограмм. Я вчера вечером связался с одним очень опытным стенографистом в нашем федеральном округе в, в Бруклине. Он там работает, по-моему, где 25 лет. Он работает стенографистом, и э, я задавал ему разные вопросы по поводу техники э, создания этих э, стенограмм и о работе стенографиста американских стенографистов. А, Во-первых, по поводу стоимости а, стенограмм в Америке. Он сказал, что здесь есть разные варианты. Если юристы хотят получить стенограмму в этот же день, то есть в тот же самый день, в который а, произошло судебное слушание, они могут, то есть вечером судебное слушание днем, а потом они уже вечером получают стенограмму, это стоит 8 долларов за одну страницу. А если они хотят на следующий день, это стоит приблизительно 7 долларов. Если они хотят через неделю, это будет 5 долларов. Через две недели, четыре с половиной. Через месяц, четыре доллара за одну страницу. А стороны могут а, между собой разделить стоимость. То есть обычно, как мы делаем, вот, а, адвокат хочет и прокурор хочет а, стенограмму. Они могут каждый платить 4 доллара, а они тогда получают, каждый получает полную стенограмму судебного слушания за 8 долларов. Судья имеет право получить судебную стенограмму, то есть бесплатно. Они готовят ему бесплатно, потому что это важно. А, а, он также мне объяснил, я его спросил, кому подчиняются судебные стенографисты. Это независимые независимые предприятие, либо это сотрудники судебной, а судебного аппарата. Он сказал, что здесь есть какая-то смешанная система. Формально стенографисты являются сотрудниками судебного департамента, и они подчиняются судебной администрации и осуществляют надзор над их деятельностью главной судебной администрации в Вашингтоне. Но они также имеют право продавать а, а, стенограммы за деньги. Они получают и зарплату, и они также получают деньги за каждую стенограмму, которую они готовят. Так что у них есть и частный бизнес, и судебный аппарат. Все в одном, в одном лице. Такая, такая у них система. У нас в Восточном федеральном округе есть 24, 24 судей, которые рассматривают федеральные дела. У нас такое же количество стенографистов. Так что количество рассчит... количество стенографистов рассчитано на количество судей. Один по одному. Получается, у нас 24 судей и 24 стенографистов. А стенографисты работают по очереди. То есть они не назначаются одному, а, одному а, конкретному судей. Они работают а, по под неопределенностью, то есть один судья рассматривает сложное дело, он просто вызывает, кого в этот день свободен. Один стенографист работает у него, и потом идет смена, потому что работает много часов без перерыва очень сложно, поэтому они меняются в течение, в течение дня. Он сказал, я его спросил, ну сколько стенограмм готовится, в год, а он сказал, что стенограмму он, он не может сказать, но он сказал, что он лично готовит приблизительно 12 тысяч страниц в год, то есть каждый готовит 20 тысяч страниц, 24 четыре стенографистов, я не могу сделать uh, эту калькуляцию, но получается вот, общее uh, количество страниц стенограмм uh, за год. Uh дальше эм, он сказал что когда стенографисты эм, э, начинают работу когда их берут на эту работу они принимают клятву э, преданности суду и работы чтобы они будут все записывать эм, честно аккуратно и так далее и так далее а это в начале карьеры и дальше когда они готовят стенограмму они ручаются за эм, за э, честность и аккурат... за честность и аккуратность этой стенограммы они включаются они подписывают и делают штамп на последней странице каждой стенограммы так что они лично ручаются за э, за надежность э, данной стенограммы а, по поводу безопасности стенограмм он объяснил, что все эти э, записи, бумаги и так далее, и так далее, они находятся э, при э, под охраной uh, судебной администрации. То есть у нас один главный судебный администратор в каждом суде. Его по-английски эта должность называется Clerk of the Court. То есть главный судебный администратор. И он все это держит под... Ähm, ну, ä, это ну в закрытом какой-то каком-то закрыт какой-то закрытой комнате а, вот с замком чтобы никто не имел доступ к этому к этим стенограммам. он сказал что он не знает ни одного случая в который а, кто-то а, изменял вот стенограммы и, и, а, Случай, корру, случаев коррупции он не знает он никогда не видел своей карьеры когда подкупил и стенографист или фальсифицировал стенограмму он сказал что просто у них такого вообще никогда не было дальше он сказал что сейчас идет очень важная а, тенденция они переходят к системе который называется real time, real time это the время. И для того, чтобы создавать стенограмму real time, они используют computer. И стенографист пишет, пишет стенограмм, создает одновременно, пока идет судебное слушание, он одновременно создает эту стенограмму через компьютер. И стороны имеют перед собой компьютер, они видят, когда одновременно, когда идет речь в суде, они видят вот в письменном виде то, что говорится в суде. Это точно, точно как субтитры, скажем, на телевизоре или в фильме. И для того чтобы работать в real time, э, стенографист должен э, пройти специальную подготовку и работать э, как работать с компьютером, а не только с этой стенографической машиной. Они, э, Проверяются, они сдают а, специальный экзамен и проверяют, они просто делают искусственное судебное слушание, с ним там пишет вот, через компьютер и потом смотрят, сколько у него было ошибок. И если ошибок меньше определенного однозначного количества, то они имеют право уже работать с реальном времени. Не каждый это умеет делать, но сейчас идет такая тенденция. Он сказал, что это, это судьям очень нравится, потому что слышат и помнит это одно а видит в настоящее время в письменном виде это другое это им очень помогает разбираться разобраться э, э, в судебных э, судебных делах для того чтобы получить вот для того чтобы использовать этот сервис real-time это стоит э, дополнительно три с половиной доллара за каждую страницу так получается не 8 долларов за страницу а 11 из Но он сказал, что все, сейчас все используют эту методику. Все юристы и суды очень эм, любят, эту, любят эту методику. Вот эм, главные характеристики нашей судебной стенографической системы.